<coughs> до вашей уваги мы пропонуємо мини-спектакль, який называется «В минуту жизни трудно». <coughs> Эта история основана на реальных событиях. Итак, Ярослав, лето 1913 года, имение князей Курбатовых. Не, давай, давай. Сашенька, Варенька, что случилось? Что происходит? Сашенька, что ты прячешь у себя за спиной? Ну-ка, показывай. Все понятно. Марфуша шила для Вареньки куклу, а ты, Саша, ее у нее забрала. Ай-яй-яй, нехорошо, нехорошо обижать младших. Я не обижала, я просто пошутила. Ну и как зовут твою куклу? Соня. Хорошо, Соня. Так вот, Соня пока побудет у меня, а мы почитаем. Садитесь, девочки. А где наша Библия? А вот она. Давай ее сюда. Варенька, ты будешь читать. Ну-ка, читай вот с этого места. Господи, Пастырь мой. Хорошо. Хорошо, Варенька. А что такое пастырь мой? Пастырь мой. Это значит, что Бог любит нас. И тебя, Саша, и тебя, Варя, заботится о нас. Всегда заботится. И охраняет нас на всяком месте. Понятно? Да. Понятно. Да. И хорошо. Кого я вижу? О, я кого? Я... о кого я вижу. Мария Павловна, каким ветром к нам? Попутным, дорогая Елизавета Николаевна, попутным. Я нынче была у Волынских с визитом и видела там вашу сестру Софью Николаевну. По ее настоятельной просьбе я здесь. Вы уж простите мне такую вольность, что я без предупреждения. Да ну, какие условности. Я всегда рада видеть вас у себя. Мария Павловна. Можете поинтересоваться, кто это такие милые барышни? А, это мои внучки. Старшая Саша. Саша. И младшая Варенька. Варвара. Они любят читать, играть и иногда пошалить. Да, а где же моя сестра, которую вы встретили в Волынских? Ах, да, прошу. Я догадываюсь, что она где-нибудь остановилась возле какой-нибудь красивой бабочки, или любуется на расцвешший цветок. И неправда, неправда, неправда. Я уже здесь. И посмотрите, какую прелесть я там нарвала. Эти цветочки, ну просто, просто чудо. И сами собой написались строчки. Цветут ромашки у дороги, и сердце радует, и глаз. Они нам посланы Богом, чтобы порадовали нас. Сорву я маленький цветочек. Та-та-та-та-та-та-та-та. В дом принесу небес кусочек, чтобы порадовать других. Браво! Браво, браво, Соня! Браво! А где же мои Сашенька, да маленькая, небольшая, да маленькая? Сашенька, Ангел мой, вот эти цветочки поставь водичку, чтобы не, зав... не завяли. Душа моя, Варенька, а ты скажи, что мы обедаем в пять, и у нас гости. Ну что, любезная Марья Павловна, о чем мы сейчас будем беседовать? Надеюсь, не обо мне? Софья Николаевна, ну, пожалуйста, Прочтите нам что-нибудь из своих новых стихов. Да, Соня, голубушка, пожалуйста. Мы просим. Да, мы просим. просим. Давай, Соня, ну, что из нового? Из нового? Вы знаете, у меня недавно было видение. И я написала... Послушайте. Все, что я видела. Я церковь видела в Апалии игоненьких Я видела Антихриста престол. Людей я видела, стоящих на коленях, Из дальних городов, из ближних сел. Я видела, как каждого пытали, И мне самой железом руки жгли, От Бога от реки сильнее кричали. Потом в костер огромный повели, И страха не было. Я Богу все сказал. В душе моей смирение и покой. Я только шла и тихо повторяла. Иду к тебе, о мой отец благой. И я очнулась было впечатление, как будто жизнь свою я прожила, как будто я перенесла мучение, и путь свой честно до конца прошла. И путь свой честно до конца прошла. Это пророческие стихи, это от Бога, Соня, это от Бога. Мария Павловна, что там в столице? Неспокойно в столице. И я боюсь, чтобы смута я помню, когда мне было лет десять я гостила умение моей бабушки возле нижнего. крестьяне тогда взбунтовались. они разгромили лавку и пьяные бросились нас убивать. Папенька тогда был в отъезде, и дома мы остались: а маменька, я, младший брат, старая бабушка больная и лакей. И вот мы видели, как эти люди бежали, и безумные лица. Я так испугалась, что не могла ничего говорить, я даже плакать не могла, и только твердила: "Господи, помоги, Господи, спаси". И вдруг небо сделалось темным. Тучи покрыли все небо. И пошел дождь. Такой сильный. Ливень полился с неба. Он покрыл всю землю. Вода текла. Крестьяне испугались и убежали. И тут небо стало чистым, чистым. Как будто и не было дождя. Бог тогда нас защитил. И я поняла, что бы в жизни ни случилось. Как бы что ни произошло, всякое бывает. Но главное – отступить от веры. Главное – не отступить от веры. Неужели правда, антихрист сядет на престоле? Многие тогда отрекутся от веры. Многие тогда отрекутся от Христа. Неужели это произойдет при нашей жизни? Соня, Мария Павловна, неужели это произойдет при нашей жизни? Детей! Детей жалко! Соня! Детей жалко! Варя, Саша, идите сюда! спаси нас, спаси, сохрани нас всех, Господи, сохрани, сохрани нас всех. Давайте споем. Минуту жизни трудную, Теснится ли в сердце грусть, Одну слов живых, И дышит непонятная святая прелесть в них. И дышит непонятная святая прелесть них. С души как время скатится, сомнения далеко. И верится, и плачется, и так. трудные времена. <laughs> Грянула революция, гражданская война. Судьбы всех этих людей сложились трагически. Софья Николаевна, ее муж и ее единственный сын священник вместе с семьей были расстреляны. Сама Софья Николаевна ушла в монастырь. Монастырь в скорости был разорен и разграблен. Всех монахинь вывезли в неизвестном направлении – их след потерялся. Елизавета Николаевна. Пятеро ее детей погибли в гражданскую. Внучки Варенька и Сашенька умерли от цепного тифа. Елизавета Николаевна умерла от сердечного удара. Мария Павловна уехала с малолетней дочерью за границей. и их судьба также неизвестна. Но никто из них не отрекся от веры. Они ушли. Их нет на этом свете. И пусть воды немало утекло, но мы потомки их, мы муки их и дети. И наше время наступать пришло.